Сегодня у нас 1 июня, начало месяца, и мы посмотрим, погадаем, как сложится этот месяц. Сделаем общий расклад на июнь месяц. Так, посмотрим разные сферы жизни и попробуем разобраться, что нас ждет в течение июня месяца. Будем гадать на колоде Лагресс. Очень хорошая говорящая колода. Так, с чем мы входим? Мы входим в дно колоды маг. То есть это маг говорит о том, что у нас большие планы на этот месяц. У многих из нас большие планы на этот месяц. Что-то перешло с предыдущего месяца на этот месяц. Смотрим для начала, какое настроение, с каким настроением входим в июнь месяц. Посмотрим настроение. Так, настроение такое, можно сказать, настроение надежды и настроение позитива. То есть рыцарь чаш у нас говорит о наших эмоциях, что мы имеем намерения радостные какие-то приятные моменты ожидаем, несмотря на то, что были какие-то обиды по тройке мечей, какие-то разочарования. Но туз пентаклей нам дает шанс на то, что в этом месяце будет настроение наше очень позитивное и хорошее, и мы можем добиться того, что не получилось добиться в предыдущем месяце. Теперь посмотрим, что же ожидает по работе. По работе 9 пентаклей, 5 пентаклей и 5 кубков. Возможно, у некоторых ждет смена работы в этом месяце, что-то не устраивает, что-то хочется добиться большего в этой жизни, хочется иметь работу с большим заработком. У вас по 9 пентаклей есть амбиции, есть стремления и есть потенциал. Вы можете для себя выбрать в этом месяце что-то более подходящее. Так что некоторых в этом месяце ждет смена работы. Следующее, что ждет нас в личной жизни, посмотрим. 3 жезлов, 6 мечей и карта смерть. 3 жезлов говорит о том, что у нас есть определенные планы, есть ставим перед собой перспективу, и 6 мечей говорит о том, что пора двигаться в этом направлении. Также смерть указывает на то, что наши сомнения, наша трансформация подошла к концу, и мы готовы к новому этапу какому-то жизненному, к новым достижениям, к выполнению новых вопросов. И многих из нас ждет новая полоса в этой жизни, в этом месяце. Посмотрим теперь, какое может быть важное событие для каждого из нас, а то будет разное. Какое можем ожидать важное событие в июне месяце. 8 пентаклей, король мечей и умеренность. По 8 мечей мы к чему-то долго стремились, очень много работали. И, наконец, наш разум и наше терпение через длительное ожидание, через умеренность показывает, что мы достаточно долго шли к этому. И король мечей, наконец-таки, указывает на то, что мы добьемся каких-то высот в том деле, в котором мы старались и имели определенные планы. И как завершение нашего гадания, это идет совет. Совет посмотрим какой. Колесо фортуны, паж пентаклей и паж жезлов. Совет: не бояться перемен и смело идти по выбранной дороге. Пусть она будет у вас светлая, и пусть вы добьетесь на этом пути успехов. Всего хорошего.